я ей начала понемножечку давать, ей так полегчало. И тут приходит глюкоферон, иммуномодулятор. Вот сейчас в период, в общем-то, заболеваний я всех призываю, возьмите, пускай у вас глюкоферон будет всегда с вами. Чувствуете, что вы хватанули вирус, чувствуете, что заболела голова, чувствуете, горло заскребло, сразу глюкоферончик и никаких проблем. И она у меня пропила 4 упаковочки. Представляете, человек, который уже полгода ежедневно и еженочно кашлял, шмыгал носом и плохо себя чувствовал. И она буквально прям через неделю, наверное, полторы избавляется от всех симптомов. И сейчас, несмотря на то, что работа та же самая, у нее огромное количество людей вокруг нее, ребенок у меня практически не болеет. А если заболеет, она прям: мама, бегом привези мне на работу, я ей сразу везу амлу и глюкоферон. Вот такой результат. У меня результат по мигрени. Если у вас есть люди, которые страдают от этой вообще жуткой просто проблемы, жуткой, когда меня схватывала мигрень, правая часть головы, я не могла ни разговаривать, ни спать, ни смотреть на свет, до тошноты, до рвоты просто. Если я вовремя, села на таблетки, таблетки не дешевые, они какие-то химические. Когда я выпивала эту таблетку, у меня появлялось такое впечатление, что у меня химия, вдыхаю, выдыхаю, у меня прям вот этот химический привкус в голове. Я никогда с таким не сталкивалась. И тут, слава богу, органика. Сразу базовый продукт. Потом выходит климанет, это вот климакс есть, синдромов нет, убирает все вот эти вот боли, в том числе и головные. Проходит неделя, 2, 3, 4, я уже жду каждый день, когда же этот приступ, когда же этот приступ. И за последний год у меня всего 3 раза, и то он, вы знаете, начинается, я сразу вот гермес, кто там, Жанна вот говорила про гермес, я сразу гермес, я сразу амлу, я сразу глюкоферон и климанет, конечно, пью практически постоянно. Рекомендуйте людям, у которых такая проблема, которые садятся на серьезные очень препараты аптечные. А ведь вы знаете, что прием препаратов аптечных, то есть таблеток, химических таблеток, ведет к тому, что четвертое место по смертности от побочных действий от лекарств. То есть каждый 4-й на планете Земля умирает от того, что он перекушал таблеток. Это для любителей лечиться фармпрепаратами.